Prada 150. Ну, скрип сиденья. Не знаю, откуда идет, но вот откуда-то идет. Сейчас хочу вылечить. Вот он, скрип. Ну вот он, скрип. Где он, будем смотреть. Сняли накладку. Вот что мы видим. При снятии тут защелки отщелкиваются. Так, ее прежде оттягиваете, снимаются. Поднимаете вот эту ручку. Тут два болта. Видно, не видно. Вот тут один будет. И будет еще один. Ну, вы видите, а вот так ручку поднимите, они прям вот там торчат. Так, ну вот мусор. Сейчас попробуем, что оно получится. Сняв пластик, повытирал, не знаю. Ну, неужели от пластика? Скрип вроде бы исчез. Сейчас ерзал, но вроде тишина. Сейчас буду собирать, не знаю, пластиковые эти все накладки обратно. Вы не поверите, но скрип даже и шел вот от этой панели, которая вот тут была. Вот. И причем вот это, где штекер, разъем, вот этот он шевелился. Вот кнопка регулировки. Он вот так был. Его, когда на изгиб пластик, он какой-то скрип шел. Вот сейчас его снял, протер и силиконовой смазкой попробовал. Ну не знаю, спасет, не спасет. Ну попробую этот. Силиконовая смазка. Она высыхает, тонкий слой оставляет. Ну вот, все собрал. Вроде бы все работает. Проверил. Скрипа нет. Садимся, вот проверяем. Пытаемся ерзать. Походу было дело в пластике. Значит, по-хорошему это вот эту вот накладку снять. Вот и вот так отщелкаешь. Прям тут кнопка. Ну, провода тут растыкаешь. Вот тут два самореза этих. Вытаскиваешь и по ходу дела вот это вот тут скрипела силиконовая смазка. Ну посмотрим, насколько хватит. Долго. Все, также я вот это снял тоже. Соединение промазал, которое соприкасается с этим пластиком. Что, теперь ждем, время только покажет. Ну, на данный момент нет этого металлического хруста. Ну все. Всем спасибо за внимание.